Привет! С вами канал Девчонки на все 100. Мы сегодня будем снимать фильм. Смотрите внимательно. И он называется «Страшный гном в лесу». Так что поехали. Ну, пошли, Алина. Мы, короче, получается, мы идем по лесу. Мы, получается, хотим узнать, что в лесу есть. Ульяна, ты слышишь? И ты слышишь? Смотрите, гном! Смотрите! Там гном идет! Спасайтесь! А я говорила не ходить в этот лес. Тоже так. Давай я тебе получай, бабка! Получай! Получай, баба-ёшка! Получай, бабаёшка! Ах, вы мерзкие девчонки! Она вправду похожа? Угадайте, напишите в комментарии, угадайте, кто это из наших, девочек, из наших подружек. Напишите имя этого